Здравствуйте, это новости Татарстана. В студии Елена Знатулина. И вот о чем сегодня в выпуске. Аграрии республики бьют тревогу. В 2021 году увидели засуху, в 2010 году, но это самая сильная засуха, которую мы видели. Чем для фермеров и будущего урожая может обернуться июньская засуха, расскажет Рамиль Галиулян. 51 не предел. Я уже сейчас определенно не покупаю чашку кофе. В чем причина повышения топлива в Татарстане, расскажет Рамиль Шайдулин. Куреш международного значения. Чемпионат России, вот наконец мы дошли до этого момента. Кто совершил чемпионский бросок, увидел Дмитрий Аренин. Почвенную засуху в 5 районах республики зафиксировал гидрометцентр. Это Азнакаево, Мензелинск, Карск, Муслюмово, Кайбице. Аграрии бьют тревогу. В ряде районов отсутствие осадков поставило под угрозу будущий урожай. Ситуацию усугубили заморозки сначала в мае, потом в июне. Больше всего от отсутствия осадков страдают восток и юго-восток республики. Фермеры говорят, в Татарстане может быть дефицит кормов. Ситуация в некоторых районах критическая. Удастся ли спасти урожай, Рамиль Галиулян расскажет. В прошлом году колосья у нас были вот такие. В этом году, сами прекрасно видите, 15-20 сантиметров. А комбайн он может взять 25-30 сантиметров. Это поле хозяйства Марс. Словно на Красной планете. Почти все выжжено. В прошлом году здесь собрали до 40 центнеров зерновых с 1 гектара. В этом, говорят, в лучшем случае будет в 4 раза меньше. Испытанием сначала стали майские заморозки. Сейчас июньская засуха. Осадков мы в этом году, можно сказать, вообще не видели. Наверное, где-то 2-3 миллиметра общие осадки, всего осадки были. Мы в 2021 году увидели засуху, в 2010 году, но это самая сильная засуха, которую мы видели. Знойное лето буквально выжигает поля, говорят фермеры. Такая же картина и на пастбищах. Критическая ситуация с кормами. Собрали и всего-навсего 5000 тонн сенажа. Это, если сравнить с прошлым годом, в прошлом году мы за этот период уже были заготовлено было 50 тысяч тонн сенажа. Не все фермеры в этом году смогут обеспечить себя. Последствия погоды бьют по карману уже сегодня. Производство 1 килограмма молока поднялось до 28 рублей. Почему? Потому что все завозим, все из колес кормим. А на сегодняшний день продаем молоко по 18 рублей килограмм. Вот и читайте, простая арифметика. Каждый произведенный литр молока у нас работает на минус, на 10 рублей минус. Почти в пустыню превратились и земли Габдалахата Рафикова. Кормят КРС сейчас прошлогодними запасами. У нас 600 гектаров многолетки. Вот в этом году полностью они высохли в корне. Невозможно из них подготовить сенаж или сено. С начала лета в районе выпало всего 9 миллиметров осадков, при норме в 30. Аграрии пытаются спасти то, что осталось. Проводят листовую подкормку. Таких испытаний, как в этом году, для посевов не припомнят даже опытные специалисты. Я такого не помню на своей памяти, чтобы возврат заморозков 20 июня мог так побить посевы. Ну и то, что вот самые страшные были заморозки до минус 12, это 8-9 мая. Нет такой культуры, которая бы выдержала минус 12 градусов. И такая ситуация по всей республике, говорят в Минсельхозе. В ведомстве отметили, на сегодня в Татарстане многолетние травы собраны на 80% площадей. И удалось заготовить только 1/5 часть кормов. В 6 районах запасов сенажа остается лишь на месяц-два. Этим районам особенно надо готовиться, потому что искать, может быть, соседних регионов, соседних районов, допустим, да, искать и заполнять кормовые запасы для того, чтобы не потерять продуктивных животных и сохранить объем производства. Большая надежда, конечно, у вас на кукурузу, да, то есть если будут дополнительные дожди, и большая надежда на второй укос. В 5 районах сегодня зарегистрирована почвенная засуха. Это когда дефицит влаги фиксируется в течение 3 декад подряд. По данным гидрометцентра, на этой неделе ситуация не изменится. В ближайшее время несколько дней существенных осадков по-прежнему не ожидается. Вот еще раз хочу подчеркнуть, что постепенно температурный
фон будет возрастать, то есть дневные максимальные температуры, например, завтра составит уже в республике 21-26 градусов тепла, а дальше еще на 1-2 градуса выше. Прогнозов на урожай эксперты пока не дают, но уже понятно, что о рекордных 5 миллионах тонн речи не идет. Рамиль Галиуллин, Вадим Илларионов, Лейсан Саитова, Ирик Хабибуллин, ТНВ, Азнакаевский район. Такого не было с 2018 года. В Татарстане дорожает топливо. Начиная с мая цены на 92-й, 95-й бензин и дизель выросли в среднем на 30 копеек за литр. Впрочем, и это, как заявляют эксперты, не предел. Проблема носит не республиканский, а общероссийский масштаб. С чем это связано? Рамиль Шайдуллин задался вопросом. Вместо полного бака 20 литров по скидочной карте. Уже месяц многие казанцы стараются не заправляться бензином под завязку. Слишком дорого. Чувствуется то, что платишь гораздо больше уже. Если, например, сравнивать с прошлым годом, то, соответственно, ощущается это. Я уже сейчас определенно не покупаю чашку кофе. Ситуация не единичная, а, к сожалению, для автолюбителей касается всех АЗС республики. Начиная с мая цена на топливо в Татарстане росла регулярно. Итог на табло: 92-й, 95-й бензин и дизтопливо подорожало в среднем на 30 копеек за литр. С чем связано такое подорожание? С этим вопросом мы обратились в ассоциацию владельцев независимых АЗС. Как заявили здесь, причина в повышении цен на нефтепродукты на мировой бирже. Они за последние полгода повысились даже не на 10%, а гораздо больше, и не на 20%. Здесь есть такое правило, оно в какой-то степени негласное, что цены на нефтепродукты по России, по всей России, не будут глобально повышаться более чем на уровень инфляции. В Татарстане, говорят специалисты, далеко не самое дорогое топливо. Например, на этой таблице можно видеть динамику удорожания 92-го бензина в Приволжском федеральном округе. Дороже всего он в Пермском крае, почти 48 рублей за литр. Дешевле, чем в Татарстане, только в Самаре. Здесь около 47. Будут ли дальше расти, не будут ли цены на бензин, может ответить только российское правительство. Как заявляет представитель республиканской рабочей группы, наблюдающий за ценами, повышение могло начаться еще в феврале. Тогда топливо начало дорожать на бирже, но цены в республике удавалось сдерживать. Но к маю, когда заправки уже работали себе в убыток, было решено разрешить немного их поднять. На заседании было, принята рекомендация о том, что на этом этапе повышение цен на 95-й бензин на 70 копеек, на 92-й на 50 копеек от существующих цен. И на дизельное топливо на 90 копеек. Эксперты замечают, в этой ситуации может пригодиться опыт 2018 года. Тогда цена на топливо также выросла из-за кризиса оптовых цен, но правительство страны стабилизировало топливный рынок с помощью демпфера, финансовой помощи нефтяным компаниям. Благодаря этому они смогли насытить страну российским, а главное, доступным топливом. Рамиль Шайдуллин, Лейсан Саитова, ТНВ, Казань. Рустам Минниханов сегодня поздравил коллектив Казанского порохового завода с 235-летием. Он был построен во времена Екатерины II. Сейчас является самым старейшим из ныне действующих производств в республике. С 2022 года это предприятие трудовой доблести. Еще с момента появления получило статус стратегического. Как отметил Рустам Минниханов, особенным завод делает коллектив. О роли предприятия в ВПК страны и наградах пороховщиков в нашем материале. Как за 235 лет менялся завод и его продукции, сегодня на фотовыставке показали Рустаму Минниханову. Раис Татарстана поздравил коллектив предприятия с круглой датой и отдельно поблагодарил ветеранов. Он отметил, именно они передают свое мастерство, и во многом за счет этого развивается предприятие. Главное, что делает завод особенным, это трудовой коллектив. Сегодня на предприятии трудится свыше 2500 человек. Это профессионалы своего дела, которые относятся к работе со всей ответственностью. Хочу выразить слова признательности каждому сотруднику за труд и, конечно, особые слова уважения и благодарности нашим ветеранам. И аплодисментами давайте. Казанский пороховой завод – это предприятие трудовой доблести. В нашей стране производство имеет стратегическое значение. Здесь выпускают порох и метательные заряды для стрелкового, авиационного, морского и прочего вооружения. На заводе действует свой научно-технический центр. Конечно же, особая гордость нашего предприятия – это работники завода.
которые в буквальном смысле своими руками делают порох. Особое место среди них занимают наши трудовые династии. У нас на предприятии 160 трудовых династий. За укрепление обороноспособности страны завод получил орден за заслуги перед Республикой Татарстан. В честь этого Рустам Минниханов вручил директору завода специальный штандарт. Рустам Минниханов пожелал заводу дальнейшего развития и новых трудовых побед. Также вручил лучшим сотрудникам государственные награды. Дмитрий Аринин, Давид Абдуллин, ТНВ, Казань. Создан Совет при Раисе Республики по вопросам повышения качества жизни граждан, проживающих в Татарстане. Указ сегодня подписал Рустам Минниханов. Новый орган будет заниматься формированием предложений по приоритетам реализации госполитики в социальной сфере, вносить законопроекты, изучать рейтинг качества жизни и многое другое. В Совете 23 человека, возглавляет его Рустам Минниханов. Также в состав вошли министры, депутаты и руководители общественных организаций. Мы продолжаем нашу специальную рубрику «Своих не бросаем». В ней мы говорим о журналистских репортажах из зоны СВО. Сегодня расскажем о репортаже нашего коллеги Романа Косарева из Russia Today. Военкор побывал на окраине Горловки, где ВСУ уже 3-й раз за месяц обстреляли жилые дома. В результате прямого попадания снаряда «Град» 57-летняя женщина скончалась на месте. Ее муж получил ранение. Жительница соседнего дома, в который также попал украинский снаряд, чудом осталась жива. Она показала последствия удара, выбитые стекла и иссеченные осколками стены. По словам журналиста, по поселку было выпущено по меньшей мере 6 артиллерийских снарядов. Сейчас в зоне СВО продолжаются бои, потому что мы своих не бросаем. Если вы тоже хотите помочь жителям Донбасса, то вы можете поступить на контрактную службу. В нашей республике продолжается набор и формируются батальоны. Соглашение подписывается на год и больше. Для военнослужащих контрактной службы и их семей предусмотрены материальные выплаты и социальные льготы. Можно обратиться в военный комиссариат республики или по месту жительства. Единый номер службы отбора вы видите на экране. Ввод мусоросжигательного завода в Татарстане могут перенести на конец 2025 года. Как Минприроды России планирует воспользоваться правом на последнюю отсрочку без штрафа, читайте в интернет-газете «Реальное время». Сегодня в Казани подвели итоги столичного Сабантуя. Его посетили 175 тысяч человек, 110 тысяч в поселке Мирный. Как сообщили в мэрии, ни одного правонарушения на праздничных площадках не зарегистрировано. Это говорит о высокой культуре нашего многонационального народа, отметили городские власти. Для гостей на Майданах представили национальные традиции. На километры растянулись районные подворья. В этом году именно казанский Сабантуй вернул нас к исконным традициям проведения Сабантуев. Все краски праздника у Рамиля Галиуллина. С чак-чаком и караваем встречает гостей Казанский Майдан поселка Мирный. Это главная площадка празднования, и традиционно именно сюда прибывает руководство республики и гости. Здесь Рустам Минниханов, Ильсур Медшин, секретарь ОДКБ Имангалитас Магомбетов и председатель правительства Республики Саха-Якутия Андрей Тарасенко. Украшение Сабантуя – подворье районов республики. Под звуки гармонии курая гостям рассказывают об истории и культуре татарского народа. В Кукмарском раскрывают секреты изготовления валенок. Они это делают в бане. То есть этот процесс очень тяжелый, ручной. В Заинском развернулась национальная борьба крэш. В Арском раис республики пустился в пляс под национальные мелодии. В Буинском подворье гости смогли выковать себе монетку на удачу. Опа, вот это да! Подворье в Мирном организовали 11 районов республики. В каждом можно попробовать себя в роли мастера-ремесленника, изучить элементы татарского танца или приготовить национальное блюдо. Мы показываем балиши, как они готовились. Вот у нас 29 сельских поселений, из 29 сельских поселений разные балиши. Там и даже форма, начинка. Мы привезли мастеров ичижного искусства, кожаной мозаики. Мы их будем, кто захочет, может участвовать в мастер-классе. Вы видите, что у нас самый крупный чак-чак на этом Сабантуе. И это не просто чак-чак. Он весит ровно 173 килограмма. Это именно то количество национальностей, которое проживает в нашей республике.
О традициях татарского народа и большое представление на главном майдане Сабантуя. Масштаб впечатляет. В постановке задействованы почти 1000 артистов. В этом году в Казани праздник особенный. Он вернул нас к истокам празднования Сабантуя. Многие пришли на Майдан в национальных костюмах. Забавы только те, в которые издревле играли наши предки. Спасибо, что этот праздник разделяете с нами, дорогие гости. Быть частью этого масштабного народного гуляния – это возможность познакомиться поближе с богатой историей и просто душевно провести время. Рустам Миниханов отметил, в этом году Сабантую придают больше национально-культурной аутентичности после прошлогодней поездки татарстанской делегации в Якутию. В прошлом году мы были на празднике Исых. Это очень красивый якутский праздник. И, конечно же, мы поняли, что наш Сабантуй, он красивый, но у нас не хватает вот этой истории, культуры. Заверяю, что мы и дальше будем доходить до нашей истории и показывать все наши традиции и достояния. Якутская делегация во главе с председателем правительства Андреем Тарасенко тоже была здесь. Для наших республик приоритетом является сохранение самобытной, многовековой культуры, уникальных обычаев, истории, традиций. Праздник Сабантуй и наш якутский Исых символизирует дружбу, сплоченность и единство всех народов. На площадке Сабантуя есть и настоящий якутский уголок. Впервые в Татарстане проходит национальный якутский праздник Исых. Здесь принято отдавать дань памяти предкам и чтить солнце. Для народов Саха это день летнего солнцестояния. Наряды якутов схожи с татарской национальной. Украшения для женщин и мужчин здесь не просто способ показать вкус и красоту национальной одежды. Это оберег. Это платье «Холодай». Ее носят все девушки. Он такой легкий, специально для лета. Это праздничная версия. Называется вот «Илинка Бихер». Это чтобы находится на уровне сердца, чтобы никто не посмотрел тебе в сердце, туда зло не заходило. Параллельно культурной программе проходили народные забавы. Перетягивание каната, бои на мешках, бег с коромыслом и другие игры. В каждой из них частичка традиций и культуры нашего народа. В городе подсчитали, гостями Сабантуя в Мирном стали 110 тысяч человек. Меня пригласили, я сразу же согласилась, потому что давно уже не была на таких праздниках. Это, конечно, сплочает очень сильный народ. Вы тут видите очень много людей. Есть мастер-классы для любого возраста, и люди могут найти по интересам. Там где-то балеш готовят, где-то учат делать поделки. Хочется пройти дальше, потому что видишь, что здесь мини-город со своей особенностью, и что особенно приятно, каждое подворье старалось отразить изюминку своего муниципального района. Так, с любовью к родной земле празднуют жители Казани Сабантуй. Рамиль Галиуллин, Вадим Ларионов, ТНВ, Казань. Не менее самобытные Сабантуи прошли и на 2 других площадках Казани. По традиции, одной из них стало озеро Лебяжье. Поздравить казанцев и гостей города сюда приехал председатель Госсовета Фарид Мухаммедшин. Здесь можно было увидеть сценки по мотивам сказок Габдуллы Тукая, инсталляцию из казанских полотенец, которые в старину вышивали к Сабантую. Гости праздника состязались в боях на мешках, бегах с коромыслом, перетягивании каната и других традиционных забавах. Свои подворья здесь представили 12 районов Татарстана. Я признателен и высказал слова признательности труженикам и Кировского района, Московского района, всем, которые сегодня на Майдане представляли огромное количество людей за великий труд, за единение, за сохранение мира и согласия между людьми разной национальности, говорящих на разных языках, люди разных конфессий. И мы ценим это. Еще одной площадкой Сабантуя традиционно стал поселок Дербышки. Кроме колоритных подворий, программу праздника разнообразили ремесленники в национальных костюмах и другие хранители самобытной культуры. Музыкальным украшением праздника стал концерт, организованный Болга-Радиуса. Перед гостями Сабантуя выступили известные артисты татарской эстрады, а радиодиджеи вели концертную программу. Болгар-Радиус все время продвигает в массу наши традиции, наши ценности. И этот праздник тоже не исключение. По радио-то не видно их, конечно. По радио не видно. А сейчас вот
можно живьем уже посмотреть, узнать. Уже добрая традиция сложилась. Мы каждый год в отпуск приезжаем в Казань. До такой степени радушный прием. Люди такие доброжелательные. Поддержали традицию, пришли на Сабантуй в национальных костюмах. На наши татарские праздники именно так должны приходить в основном народ. Это было бы очень здорово. В Лаишевском районе создан резерв электрической мощности для дальнейшего развития. Рядом с поселком Каипы появилась новая высокотехнологичная подстанция. Ее построили менее чем за год, и она будет питать несколько населенных пунктов. Площадь подстанции 33 на 30 метров составляет 990 квадратных метров. Этот компактный энергообъект будет обеспечивать электроэнергией потребителей нескольких населенных пунктов, а в перспективе и новые дома и предприятия развивающегося пригорода Казани. В Лаишевском районе торжественно открыли долгожданную электроподстанцию. Вложены не только финансовые средства, все здания, силы, энергию, ребята. Я знаю, насколько здесь ребята трудились под линиями, абсолютно так. Давно мы мечтали, давно мы нуждались в такой подстанции для именно данной территории. Улучшает качество электроэнергии, надежность электроэнергии и позволяет развить данной территории. Прежде жители поселка Каипы и других близлежащих населенных пунктов получали энергию от подстанции «Аэропорт». Но мощности установки, изначально рассчитанной только на воздушную гавань, перестало хватать. В конце 2021 года Раисом республики было принято решение возвести новую подстанцию. Включив эту подстанцию, мы сейчас уже снимаем 4 мегаватта с подстанции «Аэропорт», потому что подстанция «Аэропорт» у нас уже была красная, она уже загруженная практически на 100%. Сразу снимаем нагрузки, и все-таки и качество поднимается, надежное, бесперебойное качество, но это наша основная задача. Это здорово, что это получается. Раньше что было, и сейчас коридор обслуживания удобно, открыли и все. Напряжение новой подстанции 35 киловольт, а мощность 12,5 мегаватт. Менее чем за год был построен полностью автоматизированный комплекс. Контролировать все процессы будут удаленно. Сеть привозных сетей всех уровней режима. Сама подстанция уже внесена. Эта подстанция получилась не только технологичной, но и современной. И 95% оборудования и всего, что мы видим, сделано на территории Республики Татарстан. Новая подстанция стала еще одним шагом к полной электрификации растущего пригорода Казани. Следующей станет подстанция в Сакурах, но уже напряжением 110 киловольт. В Саудовской Аравии сегодня начались обряды хаджа. Сейчас там находится 1800 паломников из Татарстана. Этим утром они совершили утреннюю молитву в Мекке и переехали в палаточный городок долины Мина. Здесь проведут время в поклонении, поминании Аллаха, за чтением Корана. Завтра верующие на автобусах переместятся из долины Мина к долине Арафат. В праздник Курбан-Байрам мусульмане совершат жертвоприношение. В эти дни в Саудовской Аравии собрались более 2 миллионов человек. Накануне Курбан-Байрама третий хлебокомбинат Казани подготовил широкий ассортимент халяльной хлебобулочной продукции, в том числе и чак-чака, ставшего визитной карточкой предприятия и Татарстана. Как и подобает хлебозаводу, гостей встречали хлебосольно. В преддверии праздника Курбан-Байрам продукцию комбината оценил муфти Татарстана Камиль Хазрат Самигуллин. Разнообразный ассортимент, в том числе и по канонам халяль, станет украшением праздничного стола. В эти праздничные дни желаю посетить своих родственников, связаться с ними, взять чак-чак, посетить, попить вместе чаю. У покупателей может быть только проблема выбора, насколько обширен ассортимент хлебозавода номер 3. Это 60 видов хлебобулочных изделий, 100 наименований кондитерской продукции, 45 видов чак-чака, вкус которого знают далеко за пределами Татарстана. Изделия хлебозавода пришлись по вкусу и жителям Луганской и Донецкой республик, куда они доставлялись в рамках гуманитарной помощи. Наши труженики непосредственно завода вкладывают не только свою силу, но, мне кажется, даже и частицу души. Хотелось бы пожелать всем горожанам и всем мусульманам Республики Татарстан крепкого здоровья, благополучия, но самое главное мирного неба. По словам руководства комбината, они планируют расширить ассортимент и порадовать покупателей вкусными новинками. Татарстанцы стали триумфаторами чемпионата и первенства мира по борьбе кэрэш. Соревнования прошли в селе Мингер Сабинского района. Сюда приехали около 300 спортсменов из 27 стран. Награды они разыграли в 11 весовых категориях. Также здесь состоялись соревнования по сумо и в тестовом режиме пляжный кэрэш и кэрэш на лошадях. Верхом на скакунах татарской породы борцы, ухватившись за пояс своего оппонента, стремились повалить его на землю. Курэш на лошадях стал одной из новинок этого чемпионата и первенства мира.
Еще одно новое соревнование – пляжный куреш. Здесь спортсмены вели борьбу на песке. Он, как говорят участники, попадая в глаза, особенно усложнял поединок. На песке тяжелее, конечно, но все же борьба есть борьба. Надо смотреть и бороться, идти дальше, несмотря ни на что. Вместе с состязаниями по куреш прошли международные соревнования по сумо. Для этого сюда приехали борцы с весомыми результатами и начинающие спортсмены. Недавно, только неделю, это начали заниматься. Первый раз на соревнования приходят. Все соревнования в селе Мингер объединили около 300 борцов из 27 стран. На спортивные свершения участников напутствовал президент Международной федерации борьбы на поясах Кореш. Благодарим всех участников чемпионата мира. Честный спорт всегда объединял народы, несмотря на непростые времена в мире. Желаю всем борцам показать наилучший результат, а зрителям насладиться борьбой. Кураж для нас – это история народа, это традиции и образ мысли. Борьба на поясах куреш зародилась более 1000 лет назад на территории современного Татарстана. Этот вид спорта стал традиционной борьбой тюркских народов. Исторически лучшее мастерство у татарских батыров. При этом, как отмечают эксперты, сейчас с ростом популярности этого вида спорта конкуренции становится больше. Я думаю, что в ближайшие несколько лет процентов 50 будут завоевывать иностранные спортсмены, потому что они начинают узнавать технику и этот вид спорта познают. То есть там есть особые хитрости, которые приводят к победе. Поэтому скоро уже, допустим, татарстанский борец не сможет пользоваться вот этими хитростями, потому что они будут известны иностранным борцам. На этом мировом чемпионате борцы из нашей республики сохранили абсолютное доминирование, победив во всех весовых категориях. Так, в самом легком весе чемпионом мира уже 18 лет стал Ильфат Минигалиев из Казани. Борьбой он занимается 2/3 своей жизни. Самое классное то, что 18 лет выиграл самый молодой чемпион мира. Самое то. Давно об этом мечтал, но не думал, что выполнится эта мечта. Главное внимание было приковано к борцам-тяжеловесам. За звание абсолютного победителя сошлись 130-килограммовые татарстанцы. Ранис Гелетидинов из Челнов и Радик Салахов из Заинска. Во всех смыслах в тяжелом поединке чашу весов в свою пользу склонил Радик Салахов. Я очень рад, потому что очень большой путь прошли. Чемпионат России, вот наконец мы дошли до этого момента. Слава Всевышнему, что сегодня все получилось, как и задумали. Победитель в абсолютной весовой категории получил главный приз соревнований – автомобиль от РАИС Татарстана. Как рассказала главный батыр, в его карьере это уже 8-я победная машина. Дмитрий Аринин, Ленар Хузяхметов, ТНВ, Сабинский район. Это были новости Татарстана. Еще больше информации в нашей группе ВКонтакте и Телеграм-канале. Далее прогноз погоды с Гульназ Гизатуллиной. А я с вами прощаюсь. До встречи. Ах, лето красное, любил бы я тебя, когда б не пыль, да зной, да комары, да мухи. Так писал Пушкин. Здравствуйте, в студии Гульназ Гизатуллина. О погоде на ближайшие сутки поговорим в нашем выпуске. В честь своего юбилея агрофирма «Родные края Туган-Як» приглашает жителей и гостей Республики Татарстан на праздник Сабантуй, который состоится 1 июля 2023 года в селе Милятамак Муслюмовского района. Начало в 16:00. Добро пожаловать! Агрофирма «Родные края Туган-Як» в этом году празднует юбилей. Нам 20 лет. В честь юбилея приглашаем вас на национальный праздник Сабантуй, который состоится 1 июля в селе Милятамак Муслюмовского района. В программе праздничный концерт, розыгрыш ценных призов, специально приглашенные гости, народная артистка Республики Татарстан Резеда Шарафиева, заслуженный артист Республики Татарстан и Республики Башкортостан Ришат Тухватуллин. Начало в 16:00. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Бавлах и Азнакаево прогнозируется ясная погода без осадков. Ночью пока прохладные, всего 7 градусов тепла, а днем потеплеет до плюс 23. Заметно теплее станет в набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге. Здесь малооблачная погода без осадков. Ночью около 9 градусов тепла, днем плюс 24. Небольшая облачность в Агрызе, Менделеевске, Актаныше. Вероятность осадков минимальная. Ночью 9 градусов, днем 23 градуса тепла.
Теплее всего будет на северо-западе республики. В Арске, Кукмаре, Балтасе ожидается малооблачная погода без осадков. Ночью около 7 градусов тепла, днем потеплеет до 25 градусов со знаком плюс. В Болгаре, Дрожжином, Буинске облачность небольшая и отсутствие дождей. В ночное время всего около 6 градусов тепла, а днем потеплеет до 24 градусов выше 0. В Альметьевске, Чистополе, Мамадыше без осадков и малооблачно. Ожидается около 10 градусов тепла в ночное время, днем 24 градуса со знаком плюс. К среде станет еще теплее, что не может не радовать любителей жаркой погоды. Если ваше сердце такое же жаркое, как Ишпешмак или Перемеш, то дарите свою любовь вместе с Флау-Вау, маркетплейсом необычных подарков с доставкой по всей России. Горячие пироги, пышные и сочные букеты роз, клубника в шоколаде и другие сюрпризы уже ждут вас в приложении. Нужно выбрать подарок? С Флау-Вау это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 000 000 подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флау-Вау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. В Казани будет малооблачно и без осадков. Ночью около 11 градусов выше 0, а днем ожидается до 25 градусов тепла, ветер западный и умеренный, атмосферное давление в пределах нормы, влажность воздуха 37%. Завершим выпуск народной приметой. Если в ночь на 27 июня звезды блестят, к жаркой погоде, а если мерцают, к дождю с грозой. Проверим, чей прогноз окажется верным. До свидания и берегите себя.